Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу, торгівельна марка Ятрень. Привіт, я Іра Заніздра, я студентка, мені 19 років. Прийшла до вас на кастинг з метою потрапити до вас все ж таки на канал, попрацювати, чогось навчитися. Ну, все ж таки, такі цілі у мене. Своє дитинство я починала перш за все із табуретки. Із маминого дезодоранта, і ставала так і співала. «Позови мене з собою. Я прийду сквозь злі ночі. Ну, це з цього почалося. І знаєте, дитинство минуло, але так нічого й не пройшло. Мрія залишилася мрією, прийшовши на вас, ну до вас, на ваш проект. Все ж таки, мені хочеться, щоб моя мрія здійснилася. Дуже сподіваюсь на вас. Ось, Боже, який чудовий пам'ятник! Господи, як же я його хочу, цього пам'ятника? Мама дорога цей пам'ятник прям для мене. Боже, я не можу. Який пам'ятник? Який Богдан Хмельницький? Да, же ведущая, а, я да, я ще ж Богдан Хмельницький, я вас обожнюю, ви найкращий. Чесне слово, Богдан Хмельницький. Буду на вас молиться всю жизнь, ви Богдан Хмельницький. Я, я це мені здається. Боже, Господи! Та це ж корова! Мама, дорогая! Ой, який запах! Ой, корова крута і Хмельницький обалденний. А ви знаєте, а ви знаєте, я тут залишуся, а ви, мабуть, вже пока, пока пока я пішла до, до пам'ятника. Все такие крутые, все классные. Ну не знаю, мне все сподобилосься. Можливо, можливо я трошечкой трошечки перенервувалась, знаете, ну все такое, что бывает. Там. Здравствуйте, меня зовут Дина, я с города Кировограда, пришла на кастинг, зроби собі шоу. Иногда тишина может оказаться такой громкой. Хочется бежать от этой тишины, хоть бы один звук. Мне необходимо твое присутствие, твой голос. Что может дать одно прикосновение? Так мало. Но прикосновение твоей руки столь значимо для меня, что это даже невозможно объяснить. Разве может кто-то понять улыбку на моих губах? Нет. Ведь они не знают, что я улыбаюсь мыслям о тебе. Это нежность, бережно хранимая мной тайна. Задывылась на зори, я одна Watch out! Очень интересно, как бы мне понравилось, что жюри действительно слушала внимательно, вот и оценивала. Это очень приятно. Меня зовут Владимир, гимназия Шевченко. Решил прийти сюда посмотреть на вашу реакцию, как бы узнать, э -э, к чему у меня есть талант, вообще узнать, э -э, есть ли у меня какие-то данные для этой профессии. Что, что делать? Так. На да? то я и кабан! Я разберусь со всеми. Да, У меня делал, есть цель, да? я найду эти труфеля. Где бы они ни были. Где, под каким кустом. Так, и тут э, целится, целится, целится охотник и стреляет. Ты попадает в ногу. В, ногу, в, ногу, в ногу попадает. Он продолжает ходить стрелять. Нет. Возвращаемся на, сцену, на Где они? Так, стреляет, опять в голову попадает. Ухо стреляет. Ай, голова, ухо и нога еще. Ищем труфеля, ищем. Ищем, не отступаем. Сегодня мы ведем прямой репортаж с места ужасной драмы, которая произошла здесь, в лесу. Сегодня а друг было друга, зверско друг растерзана. зверя говорил, кабана. Так, судя по, судя по ранам, так, нету хвоста. Одно ухо, второе. Где второе? Нету, второго уха тоже нету. Что же? Огромная дырка. Огромная дырка в ноге. Он был голодным. Он был звездско голодным. Он все-таки съел этот труфель. Но уже было поздно. Ну как, я надеюсь, судьи оценили. Может не оценили, посмотрим. Будем ждать результатов. Здравствуйте, меня зовут Бойко Владимир. К сожалению, не вышло быть совсем оригинальным. Я тоже хочу быть не актером. Я хочу быть режиссером. Я пишу э, по, ну, стихи и некоторые тексты особого содержания, которые кое-кто считает неплохими. Поэтому хочется э, удивить, порадовать и именно дать смысл, а не лицо. Здравствуйте. Как ваше здоровье? Э, я... Где я? Кто я? А зачем тут так много людей? Ты хочешь выпить мартини? Мартини! Ну, ну, ну. Кружку! Один из образа. Наливаю. Сколько капель? капель капель один капель два капель три капель хватит а то буду пьяный так оливки мазут, мазут. зачем мартине мазут где взять мазут вражения вражения хорошие хотя у меня ничего не получилось я очень сильно нервничал Я очень довго думав, і я не смог нічого придумати, коли на імпровізацію сказали, я не знаю, я такої. Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проекту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятри.